У вас еще нет коммерческих водительских прав, и вы думаете, возможно, стоит выучиться на водителя грузовика? Не можете выбрать между дальнобоем и работой на самосвале? Вы хотите устроиться самосвальщиком, но не уверены, подходит ли вам эта работа? Тогда это видео для вас. Сегодня я расскажу, как в Америке получить CDL, то есть коммерческое водительское удостоверение. Трудно ли найти работу на самосвале? Плюсы и минусы этой профессии, а также сколько зарабатывает водитель самосвала в США. А теперь обо всем по порядку. Для того, чтобы начать обучение на водителя грузовика, ваш возраст должен быть 21 год или старше. Вы должны быть гражданином США или иметь грин-карту. Также у вас должен быть Social Security Number, то есть это номер социального обеспечения. Также у вас должны быть водительские права обычные, ну и нужно будет пройти медкомиссию. После этого вы выбираете Track School, то есть школу дальнобойщиков. Обучение стандартное, оно занимает 160 часов везде. То есть 40 из них вы сидите за партой, слушаете лекции. И еще 120 часов это непосредственно обучение езде на самом траке. За это время вам нужно будет выучить pre-trip inspection, то есть предрейсовый осмотр. Вот у меня со времен обучения в школе осталась такая памятка. Здесь нужно будет рассказать практически слово в слово о вашем траке от А до Я. Обучение в школе стоит от 4,5 до 5000 долларов. Если у вас нет такой суммы наличными, вы можете взять кредит. Или можете выучиться за счет компании, в которой вы потом будете работать. В этом случае у вас будут вычитать из зарплаты понемногу в течение года или двух. Я заплатил 4500 сразу и не пожалел, потому что вернул эту сумму в течение 1 месяца работы. Могу сказать, что это была хорошая инвестиция. Потом, значит, экзамен. Экзамен проходит в 3 этапа. Сначала вам нужно будет рассказать предрейсовый осмотр. Как я уже сказал, практически слово в слово лучше заучить. Это, на мой взгляд, самое простое, самое основное. Дальше нужно будет совершить 3 маневра задом. То есть нужно будет проехаться ровненько задом между конусов, запарковаться параллельно и также запарковаться под 90 градусов. Все это, естественно, с трейлером. И 3-й этап, это уже нужно будет проехаться с экзаменатором по городу. Для меня эта часть была самая сложная, я сдал ее только со 2-го раза. 160 часов это 1 месяц обучения, плюс еще экзамен, это пару недель, максимум 2 месяца, и у вас на руках CDL. После этого вы можете официально устроиться на работу. Работу на самосвале найти несложно. Мне порекомендовал компанию инструктор, то есть меня рекрутировали еще до окончания школы. Собственно, поэтому я и не стал дальнобойщиком, хотя изначально планировал пойти работать на дальнях в компанию Swift. Профессия востребованная, вакансии есть различные. Если не самосвал, то что-нибудь достойно обязательно найдется. Работа в кризисе есть. Самосвалы обслуживают стройки. Например, в Сиэтле строительство никогда не прекращается. В США сейчас ощущается в целом дефицит на дома и жилую недвижимость. Я так скажу, если ваш город растет и строится, то там обязательно нужны новые самосвальщики. Вначале у меня была неделя или 2 тренинга, то есть стажировки. Я ездил на пассажирском сидении и учился, наблюдал. Затем мне потихоньку начали давать порулить под наблюдением более опытного водителя. Потом ездишь хвостиком с кем-нибудь в паре. И когда уже почувствовал себя уверенно, становишься полностью самостоятельным. Что из себя представляет работа на самосвале? Встаешь рано, в 5 часов утра, завтракаешь, берешь с собой тормозок на обед и едешь на ярд, там, где запаркован самосвал. Делаешь предрейсовый осмотр, проверяешь колеса, уровень масла, охлаждающей жидкости. После этого выезжаешь на первый объект грузиться, например, землей. Высылаешь фото груза диспетчеру, он присылает тебе по СМС адрес, куда его нужно везти. Привозишь, выгружаешься, сообщаешь об этом по СМС диспетчеру, он дает тебе новый диспетч. И таких рейсов может быть 3-4 до 10. В среднем 5-6 таких рейсов в день. Рабочий день длится около 10 часов у меня и оплата почасовая.
Часто берем материал у поставщиков песка, гравия, в центрах переработки, у подрядчиков бетонных работ, на агрегатных заводах, карьерах. Им же отвозим на переработку бетон, асфальт. В ландшафтных компаниях берем верхний слой почвы, так называемый topsoil. Также вывозим строительный мусор на мусороперерабатывающие заводы. В этих случаях приходится общаться с работниками на английском. Поэтому без базового знания языка работать на самосвале сложно, но можно. Общение происходит, не выходя из трака, через радио. Вот такое, мы называем его CB. Основная ответственность водителя самосвала — это первое, следить за тем, чтобы трак был исправен. И второе, это довести груз безопасно до места назначения и выгрузить. Следить за тем, чтобы ничего не рассыпалось по дороге. Нужно следить за состоянием трака и обо всех неполадках как можно скорее сообщать шефу. Также нужно следить за экскаваторщиками, чтобы не перегружали, и с самыми строптивыми иногда приходится бодаться. У меня хороший шеф, никогда не наказывал, не штрафовал за ошибки, совершенные мной по глупости или по неопытности. У нас небольшая компания семейного типа из 5 человек, все русскоговорящие. Если есть вопрос, можно задать его в общем чате или лично позвонить и спросить у более опытного. У нас есть такие вот наушники с шумоподавлением, специально созданные для водителей грузовиков. Оплата почасовая. Меня могут грузить 5 минут, а могут и дольше. Мой рекорд это 4 часа. Сидишь, отдыхаешь. Или я сломался, или я еду на СТО и сижу, жду, пока меня починят. Все это время оплачивается. Есть возможность работать по субботам, если есть работа. Это тоже хорошо. Все познается в сравнении. Если сравнивать с дальнобойщиками, которым платят за проезженную милю, за проеханную, в общем, за милю, которую они проехали, то нам не нужно превышать ограничение скорости. Мы можем позволить себе ездить более спокойно. У дальнобойщиков скучно. Загрузился, выехал на трассу, включил круиз-контроль и едешь несколько часов кряду без остановки. Мы часто ездим по городу. Несколько рейсов за день, хоть какое-то разнообразие. Я сам на дальняк не ездил, но рассказывали другие водители. Я начал понимать, почему дальнобойщики часто ведут видеоблоги. Им становится скучно, не с кем общаться, разговаривать, поэтому они общаются с подписчиками на YouTube. Когда работаешь на самосвале, скучать не приходится. Также из плюсов могу отметить, что ты каждый день дома, кушаешь домашнюю пищу и хорошо отдыхаешь. Из минусов могу отметить следующее. У меня ручная коробка передач. Когда постоянно ездишь по городу, то устаешь переключаться в пробках. На дорогах встречаются неадекватные водители иногда. Подрезают, ты раздражаешься. Нужно постоянно развивать эмоциональную стабильность, чтобы не выходить из себя и не материться. Питаешься на ходу. Хотя шеф разрешает остановиться и заехать куда-нибудь на обед, в реальности этого мало кто делает. Можно перекусить, пока грузишься, например. Первые 1,5-2 месяца у меня был постоянный стресс от того, что все новое, много непонятного. Учитывая то, что до этой работы у меня совершенно не было опыта работы на больших грузах. Дальше, значит, сколько я зарабатываю? Стажировка и первый месяц оплачивались по $25 в час. Начиная со второго месяца я стал получать по $30 в час. И каждые несколько месяцев эта цифра растет на пару долларов. В итоге получается, что в месяц мне платят 6-7 тысяч долларов. Летом работы больше, поэтому можно зарабатывать и по 8 тысяч в месяц. 2 раза в месяц мне выписывают вот такой чек, и задержек как таковых не было. Также хочу сказать несколько слов о перспективах карьеры в данной профессии. Можно работать обычным работником на компанию, так как сейчас работаю я. Можно приобрести себе такой трак и стать owner-operator, то есть владелец-оператор, и работать на себя.
Также есть возможность научиться ремонтировать грузовики, не знаю, там, стать механиком, например. И также в перспективе есть возможность открыть собственную компанию на несколько грузовиков. Это огромная индустрия и тут большой потенциал. Если вы все еще не уверены, подходит ли вам эта работа, то вы никогда и не узнаете, если не попробуете. Многие говорят, что нужно работать на любимой работе. Но я отношусь к этому по-философски. Если человек не может полюбить какую-то работу, значит это его ограничение. Для того, чтобы развиваться, необходимо преодолевать свои ограничения. Ну, взять хотя бы меня. Разве я похож на водителя самосвала? Тем не менее, я работаю и мне нравится.